привет, с вами я. Сейчас мы жгем костерчик, и я постараюсь запечатлеть самые эпичные моменты. Итак, поехали. Пламя становится все выше и выше. Для растопки мы использовали, кстати, бензин. Итак, вот так вот это все выглядит. Много всего летит вверх. Я поэтому стараюсь снимать так, отойдя подальше. Летит во все стороны. Разгорелось повсюду. Летит много всего. Так, примерно вот так вот выглядит весь наш костерок. Сейчас уже идет дым, это от бревен. Мы принесли ведро с водой. Там, кстати, тоже вон кто-то жгет. Очень много дыма, больше, чем у нас раз в 100. И сейчас мы принесем самое интересное. Вы увидите, это очень круто и очень опасно. Не советую вам это, кстати, повторять, что сейчас будет. Итак, мы кидаем опилки. Ну, конечно, мы кидаем в небольших количествах, но если кидать в больших, то будет очень красиво. Нужно кидать сразу очень много. Если будет мало, то ничего не получится, как примерно у нас. Сейчас мы попробуем повторить все это в гораздо больших масштабах. Вот так, кстати, они горят. При горении вообще нет ничего интересного. Вот, кстати, сейчас начал идти дым. Наши опилки уже почти догорели. От дров начал идти дым. Здесь вот, что полито, это все бензин. Вот здесь вот какие-то ветки начинают гореть, трава. Но у нас на этот случай вода. Так что мы затушим. И сейчас мой брат принесет еще опилок. Итак, по краям уже почти все догорело. Сейчас горит только центр, и вон там вот в краю горит какая-то то ли баклажка, то ли не знаю. Мы находимся, конечно же, не в заповеднике. Мы находимся на дачном таком поселке. И, в общем-то, и все. Сейчас мы продолжим через несколько минут. Со стороны наше пламя все сильнее разгорается, но большая часть уже прогорела. Остались только одни дрова, поэтому сейчас идет такой сильный дым, так как дрова мокрые. Ну, в общем-то, надеюсь, больше ничего интересного не будет. Хотя сожалею, что больше ничего интересного не будет. Вернусь, когда будет что-то интересное. Когда лопату в огонь суешь. Итак, мы сейчас перешурудили лопатой, я думаю, вы видели, сколько было всякого вот этого пепла. Он и сейчас идет, но сейчас его стало так намного меньше. Вот отсюда вот падает сверху. Так, после того, как мы перешурудили, огня стало больше, а дым почти ушел. И сейчас мы хотим подлить немножко бензинчик для нашего огня. Вот так вот это все выглядит, кстати. Сейчас еще капельку. Пламя на глазах растет, но потом уменьшается. Ну, надеюсь, что будет что-нибудь еще интересное, так как по сравнению с другими нашими кострами это сравнительно небольшой. О, ну-ка, жарим голубцы. Ого, гляньте какой треск. Треск сильнейший. Сейчас, если больше ничего не будет интересного, я на этом закончу видео. Если что-нибудь будет еще, то я, разумеется, продолжу. А теперь мне захотелось на него полить немножко водой. Вот смотрите. Я думала, будет немножко поинтереснее. Например, на всю громкость. А сейчас будет самое интересное. По крайней мере, так сказал мой брат. Не знаю, что он задумал, но сейчас что-то будет. Итак, сейчас будет опилочки. Итак, мы начинаем. Целый ящик опилок, вы только представьте. Вот это было пламя. Нам очень понравилось. Сейчас повсюду запах дерева. И, вероятнее всего, сейчас мы это повторим. Как вы видите, на улице уже темнеет. Как темнеет? Солнце уже зашло, и на улице становится темно.
Поэтому наш костер такой яркий. У меня 19% зарядки. И мне бы хотелось все-таки заснять этот эпик, как мы будем кидать опилки в костер. И на этом, в общем, мы закончим видео. Больше, наверное, ничего интересного не будет. Так что ставьте лайк и подписывайтесь на мой канал. Если под этим видео наберется хотя бы 10 лайков, то мы снимем еще что-нибудь такое очень интересное. Так что всем спасибо за просмотр, всем удачи, всем пока-пока.